Слава нашому Богу за те, що сьогодні ми маємо можливість бути в зібрані, чути Божє Слово. Я так розмірковував над Божим Словом цими днями читав книгу відкриття і був слівований подіями, які там розворачувалися. Я би вам теж настоятельно радий час від часу читати книгу відкровені. Коли написано ангелы изливали свій гнів на цю землю там есть такие відрізок, написано и после тех язв люди не покаялись то что служили серебряным богам в зле в обмане, в и я так задумался Господь как же так ну что должно еще произойти чтобы сердце человека Якось расположилась. Ты помер. Ты воскрес, продемонстрировал свою любовь. Ведь на глазах людей події неймовірні, має какое-то содрогаться Но Але разом цим написано, люди не покаялись. И я пришел до простого висновку, друзья. Покаяние это дар Божий. Слава Иисусу Христу. Слава. Бог. Это не то, что я захотел, и оно внезапно явилось. Друзья, покаяние – это дар Божий. И если Бог дал тебе покаяние, цени этим, дорожи этим и не пренебрегай этим. Потому что иногда бывает в жизни людей так. Они покаялись, Бог дает им милость, обновляет их жизнь и дает им возможность начать все заново. Они вроде бы стартують, але проходить время, друзі. А люди куда кудись попадают, Бог у их прощає, Бог вп'ять їх милує, они опять виходять і так длится все долгое время. Ну, є межа, друзі. Є межа. Є межа, про яку я хотів би поговорити з вами разом для нашої збудови, моєї і вашої, друзі. Про цю межу. Я дивлюся, Бог звертається через Самуїла. І говорить слово Ілії, дітях його. І Бог говорить, межа прийшла, межа. Все, прийшов кінець, прийшов момент, коли багато що, якщо би схотіли справити, але не вийде уже, друзі. Поэтому, коли сьогодні Бог дає нам милість, коли Бог сьогодні говорить нам в зібраннях наших, комусь говорить і очікує покаяння, кайся поки відчуваєш дотик Божий, благодаті кайся, слава Ісусу Христу. А якщо Ти отримав Боже покаяння, отримав Боже мирське обновлення, навчись хранити! Научись хранить Сім'я неосквернені от этого мира. Слава Ісусу Христу. Научись. Помоги нам, Господь, друзья. І так, ключова теза, або думка, яку хотів би залишити для. Размеркование нашего, она будет стосоваться такого явища, как попустительство в нашем доме, в личной жизни и в церкви. Попустительство. Печально, когда мы служим Богу без Бога. И Израиль достиг такой кондиции в богопознании, что они все приходили в храм, но в храме Бога уже не было давно. И они даже этого не чувствовали. Жертвоприношение продолжалось, служение продолжалось, все происходило, как и прежде. Но каким-то образом, друзья, люди перестали ощущать то, что что-то идет не так. Что-то в моей жизни идет не так, что-то в моем доме идет не так, что-то в церкви идет не так, друзья. И когда, написано, пришел Христос, Он явился, мы уже чулы, друзья. Меня радует, что Христос не дополнил своим присутствием картину духовного интерьера. Всем рядом и сказал, молодцы. Молодцы, достижения ваши прекрасное! Я буду милостив вам, продолжайте дальше. Я думаю, вы видели реакцию Иисуса Христа, описанную в Евангелии. как Христос отреагировал на все то, что происходило в храме. Это первый признак Божьего присутствия. Слава Иисусу! Бог никогда не занимается попустительством. Если ты занимаешься попустительством, это одно. Но когда приходит Бог, он все возвращает на должное место. Слава Иисусу Христу. Ты можешь попускать разные вещи в своей жизни. Но Бог долготерпит, Бог любит. Но приходит момент, когда Вин втручается твое життя. И не позволяет некоторым вещам совершаться в твоей жизни дальше. Потому что Бог есть ревнитель. Слава Иисусу Христу. И Библия говорит, до реальности он любит Духа живущего. Мы все хвалимся про то, что Дух Святый в нас живет. Но Библия говорит, что до реальности любит Духа живущего в нас. Друзья, до реальности. Иногда, когда Он смотрит на нашу жизнь и видит, что ситуация необратима, Он тручается в нее, потому что Он знает, что Великий Сын заплачена за твою и мою душу. Мы не можем осягнуть своим физичным разумом, интеллектом своим, рациональным нашим мыслением, всю глубину событий, произошедших на Голгофском кресте. Ум не воспринимает до конца всего, но он понимает, что за гранью вечной жизни есть еще не только рай, есть не только присутствие Божье, но есть еще другое место. Я думаю, что же там происходит, что Христос или Отец отдал Своего Сына, чтобы мы туда с вами не попали? Слава Иисусу Христу! Что там такого происходит, но ну, недостаточно ли было Ему жертва Козлов, Овнов, чтобы спастись от Ада? Но что там такое происходит, друзья, на мгновение задум? что Отец отдал Своего Сына? чтобы мы с вами туда не попали. Слава Иисусу Христу! Слава Нам нужно об этом думать. И чем чаще мы будем рассуждать об этом, тем меньше будет попустительства в нашей личной духовной жизни, в наших домах и в нашей церкви. Что такое слово попустительство? Это когда ты позволяешь некоторым вещам беспрепятственно сживаться, адаптироваться. И в какой-то мере, друзья, они эти вещи начинают приобретать устойчивый характер. Есть очень много вещей, которые приходят в нашу жизнь. Но когда, друзья, мы начинаем им сопротивляться, я говорю сегодня о греховной природе. Я говорю сегодня о вещах, которые Библия характеризует и дает оценку, как дела плочи. Я понимаю, что они приходят, и апостол Павел говорит даже епископу, убегай блуда, епископу Тимофею, убегай тех похотей, которые будут восставать на душу. То есть, есть определенные вещи, которые восстают. Но есть моменты, когда то, что восстает, люди принимают, а есть то, когда люди противятся тому, что восстает, и побеждают это духом. Слава Иисусу Христу! Друзья, я хотел бы сегодня прочитать несколько мест Божьего Слова, чтобы мы с вами заглянули в свою жизнь что мы попустили уже, что сегодня царствует уже, что сегодня комфортно ужилось, и что мы уже перестали замечать, и оправдали это для себя, потому что мы все начали разглядать нормальным явищем. Я читаю книгу открытия «Звернение до одной из церков». Бог звертается и говорит, спочатку очень яскравые и такие, знаете, дивные вещи. И звучит это так, Пиотирская церковь. И ангел Фиатирской церкви напишет, так говорит Сын Божий, у которого очи, как пламень огненный и ноги, подобны Халкаливану. Знаю твои дела и любовь, и служение, и веру, и терпение твое, друзья, неимоверный духовный достиг меня. Богата духовная церковь. Слава Иисусу Христу. Верою богатый, Библия говорит, я избрал не богатых, мира сего, но бедных, чтобы они были богатыми верою. Слава Иисусу. Друзья, давайте переглянем сегодня и цель успех. Насколько мы богаты духовным скарбом. Эта церковь была богата терпением, верой. Слушайте дальше, что говорит про нее. И точно последние дела твои больше первых. Неимоверно, друзья мы все вертаем до первой любви, а все люди прям зашли первую любовь. Слава Иисусу Христу, что последующие твои дела христианской жизни краще, чем початок. Слава Иисусу Христу, неимоверно, неимоверно, друзья. Хочется пошатись и радоваться такими церквами, такими христианами, але дальше мне говорить такие слова. Но имею немного против тебя, потому что ты это немного. посмотрите, что или каким образом Бог реагирует на это немного, друзья. Немного, никогда не много, а когда немного, как Бог реагирует. Я смотрю на эти церкви, и я вижу, как Бог не занимается попустительством. Люди попустили, но не Бог, потому что Он глава церкви. Слава Иисусу Христу. Он глава над мужем. Слава Иисусу. Аллилуйя. Он глава. Если муж попустил в дом, но не Христос. Христос будет делать свою работу, друзья, чтобы нас спасти. И он говорит такие слова, но имею немного против тебя, потому что ты попускаешь жене и Изавели, называешь себя пророчествую, учить и водить в заблуждение рабов моих, любодействовать и есть и доложертвенное. И дальше мне кажется, я дал ей время покаяться в любодеянии ее, но она не покаялась. Вот я привергаю ее на одер и любодействующих с нею великую спор, если не покаются в делах своих. А теперь момент, друзья, где пришла межа, а детей ее поражу смертью. Все, для детей нет покаяния. Послушайте, вы вникнете, попустил ангел. В церкви начали движения неправильные происходить. Эти движения повлекли за собой последствия из среди народа Божьего, или у этого учения возникли последователи, или родились определенные люди, которые начали поддерживать это учение. И вот то, что родилось от этого учения, Библия говорит, поражу смертью, но и дает покаяние. Как так? Почему детям ты не дает покаяние? оказывается, я поражу смертью, а Изабели еще дает покаяние. Вас не удивляет это? Меня удивляет. А знаете почему, друзья? Есть вещи необратимые. Есть вещи, которые проникнут в жизнь так, что покаяние, которое вроде бы так важно и нужно, оно, по сути, не меняет всю истоту лютыны. Людина уже на стике поглощена многими вещами, что само покаяние, оно не принесет никакого результата. И Бог обращается, что у этого учения появились последователи. Друзья, но вся ответственность за происходящее возлагается на ангела. Он говорит, ты попускаешь или позволяешь, ты видишь, ты знаешь, ты понимаешь. Потому что Библия говорит, не природа сама не учит вас. Оказывается, не всегда нужно обращать внимание на Библию. Есть еще природа, которая учит нас. Посмотрите на природу, и вы что-то или чему-то научитесь. Ты видишь, ты знаешь, ты понимаешь, но ты попускаешь ты попускаешь общаться с неверующими, ты попускаешь с ними дружить, ты попускаешь со многими вещами жить, ты нашел оправдание этим вещам, как и в церкви, так и в личной жизни. Ты попустил, ты перестал противиться, ты не говоришь, нет, так не должно быть. Это все восстает на душу, это все манит, но духовно здоровый человек, который реагирует духовно трезво, он всему этому сопротивляется. Слава Иисусу Христу! И сопротивление это не по плоти а по духу. Слава нашему Богу! Он борется с этим внутри себя и вокруг себя. Слава нашему Господу! Друг, посмотри сегодня на свою жизнь. Что ты уже попустил в свою жизнь? Что ты адаптировал в своей христианской жизни, жился и оправдал в доме своем, в своей жизни. Я смотрю, с семимильными шагами идет оправдание. Сначала всю речь, ну что зрубить, все так уже оправдали. Придет завтра еще шось. Ну что Я так смотрю, друзья, вот этот аспект, который сегодня враг пытается привнести в жизнь христианина, в жизнь церкви, он настолько стает устойчивым, что мы внутри перестаем чувствовать реакцию духовного иммунитета. Мы внутри перестаем чувствовать, слушай, так не должно быть. Это неправильно. День, два, три. Так не должно быть. Смотрю своих детей, они день в телефоне. Ну могу я попустить и сказать, ну ладно, сидят они. Я чувствую и говорю, Самуил, или это неправильно, так не должно быть. Я понимаю, что они не могут осягнуть все глубины духовной опасности, но как минимум, как я, отец, священник, от которым стоит Христос, стараюсь бодрствовать. Слава Иисусу! А как мы сегодня? Когда наши дети смотрят сериалы, мы смотрим фильмы, мы сидим, развлекаемся непонятным развлечением. Ты попускаешь. Ты понимаешь, что это все несет духовную катастрофу. Ты чувствуешь на себе последствия просмотренного фильма и сериала. Ты чувствуешь. Но ты уже с этим не борешься. Ты не говоришь, нет, Господи, да, я попустил, но я с этим начну разбираться. Бог говорит, ты попустил, но страшнее всего, что меня удивляет, рабов Божьих вводить в заблуждение через учение. Это с каких пор рабы Божьи разучились распознавать. А ровно с таких пор, когда остается статус, но помазание перестает действовать. Друзья, мы способны различать в одном положении. Когда мы соединяемся с Духом Божиим. Библия говорит, соединяешься с Господом, есть один Дух. Когда ты соединяешься с Господом, ты видишь, как видит Бог. Слава Иисусу Христу. Та церковь перестала видеть, как видит Бог. Бог говорит, ты заводишь заблуждение. А там все входят в заблуждение. И видят, что все нормально. Я подумал, как же так? Вот в чем опасность, когда мы сохраняем статус, а теряем Божье помазание, которое дает нам способность различать. Различать. Слушайте, это и дало жертвенное. Вы знаете, в моей жизни был такой период, когда я находился у своих родственников. Мы на тот момент приехали во Владикавказ. Вся моя родня, она, как бы так скажем, с маминой стороны, большая, до тысячи дворов родственников, все неверующие. И они и верят Богу, и верят в святые рощи, и в святые камни. И вот пришел такой день, друзья, когда я туда приехал, и все знали, что мы христиане, пятидесятники, ну, как они характеризуют нас, сектантами. И я приехал, потому что нужно было переждать некоторое время прожить у дяди. И настал день моего испытания. Что я буду делать, друзья? Я пришел в собрание, мы тогда еще не работали, а стол накрытый яствами. Со святой рощи. А я голодный такой, знаете, целый день, я не работал. Только мы приехали, и так хочется кушать после воскресенья. И вы знаете, они все приглашают нас и говорят, садись, покушай, а так все аппетитно, свежее мясо, вареное, жареное. просто, знаете, такое, такой стол искусный такой, знаете, что спокушает тебя. А вы знаете, я благодарю Господа, друзья. Я этот день просидел голодный и второй. Но, друзья, что я заметил, Друзья, пришел такой момент, друзья, когда через полгода, когда я там жил, друзья, когда мы с братом там находились, я видел, друзья, как жена моего дяди говорила, слушайте, ихнего Бога не трогайте. Ихнего Бога не трогайте, потому что они служат живому Богу. Слава Иисусу Христу. Не трогайте ихнего Бога. Друзья, я понял, есть вещи, которым ты противостоишь. Ты иногда борешься с ними. Это чревато определенными утратами на первый взгляд. Вот очень не твое. Вокруг тебя, друзья. Но приходит день, когда глаза людей открываются. Слава Иисусу Христу, что ты не просто так боролся за свою семью, за своих детей, за церковь. Слава нашему Богу ты боролся. И Павел говорит, мы ни на час не уступили лжебратьям. Мы не уступили, это была не гордость, ни надмене, не высокомерие. Они распознали, что что-то там не то. И противостояли. Слава Иисусу Христу! Противостой греху в своем доме. Противостой греху в твоей личной жизни. Противостой! Борись! Борись! Потому что это первый признак того, что ты Христовый дитя. Библия говорит, что Христос победил. Слава нашому Ісусу, побіждаючому там. Ти дошів навчився боротися по духу, щоб этим містам, ні, этим вещам не дав міста в твоєму домі, в твоїй церкви, де ти ходиш і в твоїй вічній житті. Слава Ісусу Христу, друзі. І так ти попускаєш, друзі, не попускайте. Не пропускайте, коли ви бачите дітей. Я розумію, не легко, це складно, це сложно, але разом з цим ми відповідальні люди, з яких Бог буде питати. Не попускай. Я еще хочу прочитать два места Божьего Слова, и мы будем молить ведь и Господу. Бог обращается к Моисею и говорит: слушай, за твое время, пока ты отсутствовал и был на горе, на земле что-то произошло. Как плохо, когда не все восходят на гору, друзья, а только Моисей. Для всех все, что там происходило, стало нормальным. Пляски, танцы. Они вылили себе идола, и это стало для них нормально. Они даже в совести были неубрезаемы. Они как-то все нормально это воспринимали. Но Моисей, спускающий с горы, с присутствия Божьего, люди, которые в присутствии Божьем, они видят по-другому танцы и пляски. Они по-другому на это реагируют, потому что они в Божьем присутствии. Они, слава Иисусу, они являются носителями Духа Божьего. Они видят ситуацию по-другому. Они спускаются туда, и там ведь бывает аудия. Я читал ее, книга «Исход», такие слова печальные, но увы. Когда же он приблизился к стану и увидел тельца? Это 32 глава, 19 стих. Когда же он приблизился к стану и увидел тельца и пляски? Тогда он воспламенился гневом и бросил из рук своих скрижали и разбил их под горою. И взял тельца которого они сделали, и сжег его в огне, и стер в прах, и рассыпал по воде, и дал ее пить сынам Израилю. И сказал Моисей Арону, что сделал тебе народ си, что ты ввел его в великий грех. Я думаю, кто ответственный вообще за все, что происходит? Господи, кто ответственный за то, что происходит? Есть люди, которых Бог поставил ответственными в дома, в семье, в церкви. И Бог обращается к Арону. Арон, что сделал этот народ, что ты ввел его? Теперь слушайте дальше, что дальше говорит Моисей. И Моисей говорит так. И Моисей увидел, что это, и Моисей увидел, что это народ необузданный, ибо Арон допустил его до необузданности. Оказывается, пришел момент, когда страхи взяли верх. Знаете, за что я благодарю Иисуса? Что Иисус не редактировал свою проповедь, потому что от Него отходили по 70 и 100 душ. Вот сейчас 70-100 душ отойдут, надо поменять проповедь, потому что если они отойдут, что будет с евангелизацией? Нет, он даже к 12 обратился и сказал, не хотите ли и вы уйти. Но люди, которые вкусили глаголы вечной жизни, они никогда не смогут уйти. Они всегда будут в покорности и смирении Божьему Слову. Слава Иисусу Христу! Он не редактировал, друзья. Иногда мы так переживаем больше за Бога. Бог знает больше, чем мы, друзья. И мы должны быть в Духе Божьем. Это не всегда получается. Но есть определенная опасность. Ты не обуздывал. Ты допустил, друзья. Я еще один момент нагадую, и мы будем молиться. Это звернение Божье до дома Ирии. Вин говорит вот ему, да, Бог через Самуила. Слушайте, печальная картина. Но это все началось с попустительства. Попустительства. Детям попускаем, себе попускаем, церкви попускаем. И это попустительство ведет к катастрофе, друзья. К великой катастрофе, которую Господь хочет нас спасти. И наши дома. Он говорит такие слова. И пришел Господь и стал И возвал, как в тот и другой раз. Самуил, Самуил. И сказал Самуил. Говори. Господи, его слышит раб Твой, и сказал Господь Самуилу, вот я сделаю дело в Израиле, о котором, кто услышит, то того зазвенит в обоих ушах. В тот день я исполню над Ильем все, что я говорил о доме Его, и начну и окончу. Я объявил ему, что я накажу дом Его навеки за ту вину, что Он знал, как сыновья его нечестил как сыновья его не чествуют и не обуздывал их. Вы чуете, друзья? Вин знал. Вин знал, как человек духовный. Вин понимал. Але слухи доходили, але вин не принимал никакую определенную, каких-то действований, как-то, знаете, все-таки, ну, как вы так ведете себя? Библия говорит, посмотрите, какая цепная реакция. Или не бодрствует, Дети начинают жить так, как они понимают. И дальше написано, и отвратили они сынов Израиля от жертвоприношений. Друзья, как попустительство сказывается, что весь дорог перестал приходить, кроме Анны, Елканы и Финаны. Они продолжали ходить, потому что они пережили Бога по-другому. А вы видите, как все взаимосвязано, друзья. И, наконец, друзья, немножко анатомии. И мы будем молиться. Знаете, в нашем организме, друзья, увы, так Богом заложено. Есть такая субстанция или элемент, который называется свободный радикал. Он циркулирует в нас. И к великому сожалению, друзья, если вовремя не принимать другие элементы, Богом тоже заложенные в природе, вот этот свободный радикал негативно влияет на здоровые клетки. Каким образом? Он синтезирует и окисляет здоровую клетку. Клетка, я сам своими глазами видел, клетка здоровая, вольно-невольно от влияния этой нездоровой клетки начинает окисляться и тоже становиться носителем всего этого. Но в природе, слава Господу, что Бог дал нам антиоксидант. Слава Иисусу! Этот антиоксидант тоже элемент, субстанция, которая, попадая в наш организм, борется с свободным радикалом, чтобы он не окислял организм. Слава Иисусу Христу! Друзья, будь Божьим антиоксидантом. Будь Божьим человеком, чтобы не худое сообщество развращало тебя, а ты своим присутствием хотя бы на миг заставил задуматься худое сообщество в живом Боге. Будем молиться. Аминь.